Сегодня я научу тебя играть известную бардовскую песню под музыку Вивальди. В правой руке тебе нужно выучить два перебора. Первый – это бас 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Второй перебор – это бас 3, 2, 1 вместе, 3. Теперь я покажу, как это должно звучать с аккордами. Всю песню записывать не буду, потому что там очень много повторов. Если было полезно и ты хочешь научиться играть на гитаре, подпишись.